Короче, хочу записать вам небольшой обзор такой вот красивой печки. Недавно купил ее. Тут у меня бардак повсюду, но не обращайте внимания. Печка, ну не знаю, насколько тут что будет видно. Сейчас попробую. Короче, печка то ли Амбра, то ли как-то еще называется. Там несколько брендов, несколько названий. Что я хочу рассказать про нее? Купил я ее вот в ноябре 22 года с учетом всех скидок. Где-то 24 тысячи она вышла мне. И, в принципе, я не пожалел. Что про нее рассказать? Это чугунная печка. Она из чугуна, который отливается в Китае. Я очень удивился, когда об этом узнал. Причем я это узнал уже после того, как купил. Как мне рассказал один вроде бы компетентный человек в этой сфере, именно по печкам занимается, барыжит ими, что это нормальный чугун, нормального качества и даже лучше, чем в России льют. Ну и действительно, я посмотрел печки, которые в России отлиты, все намного более криво. Марку чугуна сложно проверить, но чисто по внешнему виду, по визуальному, по ощущениям, вот потрогать, ну, здесь более все ровно и красиво. Дальше. Что могу рассказать про эту печку? Несколько раз я ее уже топил. Поначалу идет вонище, конечно. И поначалу топки чуть-чуть вонище идет. Ну, чуть-чуть прям так. Если ты находишься в помещении, то ты этого не чувствуешь. Чуть-чуть чувствуешь, когда с улицы заходишь. И первые несколько часов она воняла. Ну, какая-то краска, скорее всего, уплотнители. Вот. Зольный ящик по порядочку. Зольный ящик достаточно маленький. То есть, ну вот он. Ну как вот. По объему он, наверное, литра 2-3. Ну, небольшой. Эта крутилочка работает. Можно уменьшить тягу, можно увеличить тягу. Ну и зольным ящиком тоже это можно регулировать. Дальше что? Очень мне не понравилось то, что ручка очень сильно нагревается. То есть вообще по запарке можно руку обжечь так нормально. И все время приходится, ну, под рукой держать какую-нибудь там, не знаю, тряпку, старую перчатку, чтобы открывать. В общем, как-то так это выглядит. Сейчас у меня заложены дрова. Ну, такие достаточно сырые дрова, но при этом тяга хорошая. Тяга есть даже на сырых дровах. То есть, когда сухое подкидываешь, там, например, чтобы дым прогнать, я кидаю там газету, там вот эти коробки от яиц, ну такое, бумагу сухую, картон, вообще пламя вспыхивает и прям как ракета. Ну а такие сыроватые дрова, они горят, конечно, не очень быстро. Ну, в этом тоже есть и какой-то плюс. То есть не надо слишком часто подкидывать. Сейчас все начнут говорить, что я забью дымоход и так далее. Вообще на это, честно говоря, сейчас пофигу, потому что, ну, забьется, прочищу. Тут все достаточно легко прочищается. И раз в год буду залезать, смотреть. Дальше. На ютубе это все, конечно, может быть, есть уже частично. Но сейчас покажу еще такую вещь. То, что вот это этот блин чугунный тоже, кстати, он снимается, и сюда можно ставить, чтобы вы подумали, казан. У меня уже давненько прикуплен вот такой казан на 10 литров. Правда, я еще ни разу этим не пользовался, но казан уже есть.
И этим казаном планирую пользоваться. Но я уже прикидывал. То есть вот этот казан на 10 литров чугунный, он прям прекрасно встает вот в это место. То есть убираешь диск, и можно доготовить там плов, лагман, чего угодно. То есть это вообще классный плюс этой печки, что... То есть она сама такая компактная, маленькая, но при этом можно поставить большой казан и готовить большую кастрюлю. Ну, смотреть, конечно, по диаметру. Потому что на улице, на костре сейчас что-то готовить, ну, так себе удовольствие. Замерзнешь, промокнешь. А в доме на казане готовить на огне, ну, это вообще круто. Дальше. Подрубил я все это к дымоходу от старой печки. Тут печка, которую складывал там человек, но у меня с этой печкой не срослось. Тяги никогда не было. Дым шел отовсюду, кроме как из трубы. Но зато вот с этой печкой тяга вообще прекрасная. Я немножко еще подмазал всю эту трубу, подкрасил, и в принципе все замечательно. Ну, еще не все до конца доделал. Продолбил перфоратором дырку. Ну, где-то минут 30 на долбежку ушло. Пыльно, грязно. Ну, зато не надо покупать дымоход и монтировать его. Это того стоит. Затыкал какой-то минеральной ватой, утеплителем, остатками. Или каменная вата, минеральная, не знаю. И воткнул просто трубу нержавейку. Еще, кстати, мне ее надо будет отпилить, потому что здесь полметра, так много не надо. Ну, руки дойдут, я это скоро сделаю. Вот. И сюда вот она воткнулась. 120-я труба, кстати. Мало ли. Ну, вот такая печка. Конечно, у нее нету конвекции, как у буржуек железных. Нету никаких труб. Вентилятор не подключишь. Ну, есть сейчас такие печки, у которых есть конвекция. Через трубы теплый воздух поднимается, как конвектор работает. Но брал из каких соображений? Чтобы она была долговечная. Чугун все-таки выдерживает перепады температур. Ну, например, ты на дачу приезжаешь раз в неделю. Для железной печки, говорят, это плохо. Ну и вообще, на ютубе очень много видео, где железные печки, их ведет. У них очень быстро портится внешний вид. Лопаются по швам. Прогорает металл. Достаточно из тонкого металла многие печки делают. А цена выходит примерно такая же, как эта печка по деньгам. Но не знаю, насколько я проиграл в КПД, насколько я проиграл в... в эффективности, в скорости отапливания. Ну, опять же, у меня есть электроконвекторы, которые можно включить. Можно включить заранее, дистанционно. И как бы из-за этого сильно не парюсь. Тепло такое приятное идет от печки. В целом я не пожалел. И выиграл я точно во внешнем виде, потому что мне такой внешний вид максимально нравится. Из всего, что я смотрел, если брать в разумных пределах по деньгам. И я считаю, что выиграл вот благодаря вот этой варочной панели, потому что, это так случайно получилось. Конечно, я еще вообще этого не пробовал делать, но по всем прикидкам все должно получиться. То есть где-то, может быть, на следующей неделе будем готовить плов с друзьями из ближнего зарубежья, Содружества независимых государств. Они придут, будем вместе готовить плов и может быть, еще
видосик сниму, как все это происходит. Но думаю, что все получится. Ну, вот такой обзор. Если у кого-то какие-то вопросы есть. Да, еще хочу сказать, что, блин, чтобы ее затаскивать куда-то, по комнатам таскать, ну, как-то это... Продумайте этот момент, потому что одному это нереально. Она очень тяжелая, ну, реально чугунная. То есть, сколько там, килограмм 75-80 вместе с коробкой было. Мы вдвоем затаскивали, ну, тут на второй этаж нужно было затащить, но это было очень тяжело. Прям максимально тяжело. Так что имейте это в виду. Ну, такой обзорчик. Не знаю, может быть, много личного от себятины, но опять же, я не претендую на объективность. Мое мнение, мое впечатление.